Олеся Емельянова, басня «Малыш и змея». Малыш глупыш, гуляя на природе, нашел гадюку злюку в огороде. Не зная ничегошеньки про змей, не испытал он страха перед ней, а засмеялся, хлопая в ладоши. «Давай дружить, мой червячок хороший! Какой ты милый, добрый, большой! Как здорово, что я тебя нашел! Я буду называть тебя Шипяткой!» Схватил за хвост и ну таскать по грядкам. Терпела ядовитая змея. Что делать, раз они теперь друзья? Любому человеку, птице, зверю так важно, чтоб в него хоть кто-то верил. Будил любовью лучшее в душе. Без этого погиб бы мир уже.